Аленка всюду ходила со своей любимицей Пальмой. В школу, в магазин, в огород, на покос и гулять тоже вместе. Аленка идет, грядки полоть, Пальма тут как тут. Роет, картошку раскапывает, редиску вытаскивает и по огороду раскидывает, весело ей со своей хозяйкой. А Аленке нисколько не весело, мама увидит и влетит им обеим. Вот и ходит она, закапывает все собачьи норы и следы хулиганства прячет. Пошли Аленка с отцом на пастбище коров пасти, в деревне тогда все владельцы коров по очереди пасли стадо, ну и взяли с собой Пальму, чтоб помогала им, не давала коровам разбежаться. Так начала она там так носиться, что всех коров всполошила, и понеслись они в разные стороны, кто в поле, кто в лес. Ох, и ругался тогда отец на собаку, что бестолковая она, и Аленке влетела, что придумала взять собаку с собой. Пришлось им привязать Пальму к дереву и бегать полдня собирать стадо. Наревелась Аленка тогда здорово. И больше отец Пальму на пастбище никогда не брал. Не объяснишь же ему, что Пальма еще как подросток, ей играть и беситься хочется. А вот за грибами и ягодами всегда вместе ходили. И носилась Пальма по лесу, лаяла и гоняла птиц лесных и ежиков. Весь лес всполошит, кругом птицы настороженно кричат, а ей весело. Собрались Аленка с подружкой Танькой в лес за грибами и взяли Пальму с собой. Ходили недалеко от деревни, вдоль дороги, чтоб не заблудиться. Эти грибные места девочки с самого детства знали, с родителями не раз тут грибы собирали. Нагулявшись по лесу, не уходя вглубь и не упуская из вида дорогу, которая идет вдоль деревни, и набрав по корзинке грибов, красивых красноголовиков и обабков, шли девчонки домой. Пальма, как обычно, набегалась по лесу, напугала и облаяла всех увиденных птиц и шла довольная рядом с хозяйкой. И вдруг она сорвалась и понеслась в лес с диким лаем. Девчонки стали звать ее, но Пальма не останавливалась и неслась дальше. Подружки побежали за собакой и услышали крики о помощи, а Пальма, между тем, громко лаяла на кого-то. Таня испугалась, сказала, что не пойдет дальше в лес, и побежала домой. А Аленка, не раздумывая, кинулась за своей любимицей. И через несколько метров увидела, как в кустах огромный черно-белый бык бодает рогами и топчет женщину, которая стонет и не может отбиться от разъяренного животного. А собака кидалась на быка, громко лаяла и пыталась отогнать его от лежащей женщины. Аленка бросила корзинку и огляделась по сторонам в поисках какой-нибудь палки. Увидела подходящую ветку, схватила и подбежала к быку, размахивая ею и громко покрикивая. Бык остановился, потом начал отступать и, наконец, побежал, подгоняемый громким собачьим лаем. Аленка помогла подняться женщине, узнав в ней соседку, которая жила на их улице через дом. Также собрала рассыпавшиеся грибы и проводила соседку до дома. Шура сказала, что даже не поняла, как бык напал на нее, но предположила, что ему не понравился ее красный платок. А Аленка сказала, что если б не Пальма, то и не услышала бы криков о помощи. На следующий день Аленка с мамой сходили попроведать Шуру, узнать, как ее самочувствие. Соседка сказала, что придется посидеть дома, полечить синяки и ушибы. Хорошо, что обошлось без переломов. И в лес она больше одна ни за что не пойдет. Угостила Аленку конфетами и очень благодарила ею и Пальму за свое спасение. Ведь Аленка тоже могла испугаться быка и убежать. А бык этот оторвался с привязи у хозяев, и не только Шуру напугал в деревне в тот день. Не каждый взрослый так поведет себя, не испугавшись, кинется спасать человека в лесу.
Ведь разъяренный бык очень опасен для человека, а тут ребенок. Храбрая оказалась девчонка. Но ведь и Пальма умница услышала и побежала на помощь человеку, и Аленку с собой привела. Обе стали героями дня. Вот так поход за грибами стал спасением человека от свирепого животного. Грибов, красивых красноголовиков и обабков шли девчонки домой.